Париж, Рим, Москва. А теперь Алматы – новый центр евразийской моды. Неделя высокой моды – самое главное событие в мире красоты и грации. Неделя высокой моды. Впервые в Азии. Я думаю, что культурная, деловая жизнь в этом городе должна бурлить, кипеть. И если она будет односторонняя, неполноценная, то каждый будет понимать, что этот город не совсем нормально развивается. Поэтому впервые в Алма-Аты неделя высокой моды, и южная столица Казахстана стала 4-м городом в мире, которая принимала неделю высокой моды после Парижа, Рима, Москвы и теперь Алма-Аты. Это почетно для нас. Но почетно это сказано, конечно, может быть, высокопарно, но этот почет требует и определенной ответственности за проведение этого мероприятия. Ну и думаю, что красота все-таки всегда восхвалялась и поэтами, и политиками, и любым здравомыслящим человеком. А то, что сегодня мы видим на подиуме, действительно красота. И в это вот время, когда мы возвращаемся к духовности, я думаю, что красота как раз это та, наверное, философская категория, которая, как говорили великие, спасет мир. Она позволит нам, по крайней мере, определиться, понять суть и намного посмотреть совершенно другими глазами. Поэтому я охотно согласился быть не просто спонсором, а организатором и принимать эту неделю высокой моды у нас здесь в Алма-Аты, для того, чтобы показать всем алматинцам, всем казахстанцам, что же такое высокая мода и что значит Алма-Аты для Казахстана. У меня была уже давно такая мечта привести знаменитых, всемирно известных кутюрье, с кем мы работаем. Вот. И все началось, что я хотела привести сначала Оливье Лапидуса, но он уже здесь был 3 раза, то есть 2 раза в Казахстане, а потом хотела привести Пако Рабана. И вообще на этой неделе высокой моды, то есть был вначале заявлен Пако Рабан, но, к сожалению, он не смог, у него большое турне по Латинской Америке. И он дал согласие на следующий год быть обязательно здесь, в Казахстане. А Оливье Лапидус, это, конечно, это наша первая любовь. Такое красивое событие происходит в нашем городе или в нашей стране, как о каких-то серьезных вещах не хочется думать и о значении и так далее. Это просто большое эстетическое наслаждение. И то, что такие крупные компании проявили интерес к нам, приехали в Казахстан, в Алма-Ату и представляют здесь свои коллекции, и причем очень красивые вещи, то это наводит на очень оптимистические мысли. Я надеюсь, что у нас все будет хорошо. Вы оказали информационную поддержку этому мероприятию. Почему? Во-первых, потому что я женщина, и, как и все женщины, неравнодушна к моде, и вообще неравнодушна к красоте, ко всему красивому. А мода, она имеет особое значение, она подчеркивает женское достоинство, женскую красоту, женские прелести. И все это, конечно, ради одного единственного. Что бы вы хотели пожелать организаторам недели? Я им желаю удачи, и чтобы вот это начинание продолжалось еще долго-долго, много лет. Удачи им и побольше интересных коллекций и крупных домов мод со всемирно известными именами, чтобы они сюда приезжали, принимали их приглашения. Все, кто чуть-чуть разбирается в моде, заметили, что за последнее время в Казахстане возникло много салонов, домов мод. И модельное искусство, оно стало очень сильно и энергично развиваться. Наверное, поэтому возникла идея в декабре с Гульнарой Сарсеновой сделать настоящий праздник моды, праздник искусства моды. Но предложили участвовать
Вот конкретно Алена Ривлева, значит, агентство «Санбель». Ну, мы это предложение, конечно, с радостью приняли, потому что раз мы работаем в этом бизнесе, если я начала сама работать в этом бизнесе, то, конечно, для нас это удачный такой шанс показать итальянских модельеров. Мы этим воспользовались. Я должна сказать комплимент в адрес организаторов, что все организовано профессионально, на высоком уровне. Но наши вот показы отличают тех, которые мне удавалось видеть, больше теплота отношения со стороны зрителей. И должна сказать, что наши модели работают очень профессионально, и мне показалось, что у них есть опыт работы за рубежом у многих. Торговый дом Fashion Walk работает с декабря прошлого года. Опыт, конечно, работы небольшой, но мы уже зарекомендовали себя в Италии, можно без всякой скромности об этом говорить, нас знают. И просто был очень короткий период, в который мы вступили в этот проект, и поэтому мы могли бы пригласить и других дизайнеров. Ну, просто это был короткий период, и, конечно, мы пригласили одного из самых известных сразу. Значит, я должна сказать, что Лоренцо Рива отличает очень такая тонкая красота, элегантность. Я бы сказала, это шик. Вот можно просто сказать, что это шик, это шикарно, это элегантно. И, конечно, хотелось представить Италию, итальянскую моду, итальянских дизайнеров в его лице в первую очередь. Ну, конечно, Италия богата, значит, различными направлениями в моде, известными именами различными. И мы надеемся, в дальнейшем у нас появится такая возможность представить в Алма-Аты, Казахстану, Джанфранко Ферре. Неделя высокой моды представляет коллекция от Кутюр весна-лето 99 года. Оливье Лапидус, Лоренцо Рива, Куралай Нуркадилова, Пьер Вальман, Санбель, Лекане Эман, Игорь Чепурин. Фэшн-шоу причесок от Кутюр Михаэль Кайзер. Организаторы проекта «Французский дом», торговый дом Fashion Walk. Официальное агентство недели казахстанское агентство моделей Санбель. Когда он начал 40 лет тому назад, первая его одежда, которую он создал, это именно была одежда для невесты. И то, что кто-то мне сказал в то время, что у него будет большой успех в этой работе, потому что начинает свою деятельность, свою работу именно с одежды для невесты. И в общем, в моей коллекции также и по высокой моде, и также для порты моды, я все это закрываю именно одеждой для невесты. В этот раз я не привез с собой финальную одежду для невесты платье, потому что платье для невесты должно быть особенным и для невесты тоже. Она должна иметь свой сюрприз. Это платье для невесты очень-очень большое, и было бы очень трудно привезти его сюда, в Казахстан. И поэтому я закрою свой показ одежды именно показом вечерних платьев, длинных, важных. В этот раз он сделал очень классическое, все очень элегантным, очень чистым. Именно для того, чтобы не сделать что-то слишком не преувеличить. Я хотел маленькую коллекцию, очень классическую. Мне, к сожалению, мне очень жаль, что я не смог привезти сюда всю коллекцию, потому что другая часть, она выехала в Грецию, через несколько дней у него будет там показ его одежды в городе Тен. Однако я привез особенные вещи, выбрал для моего Казахстана, для моей Алма-Аты.
Второй приезд в Казахстан Лоренцо Рива вновь порадовал поклонников своего творчества. Впрочем, никто не сомневался в изысканности стиля талантливого итальянского кутюрье. В вечерних нарядах и платьях для коктейля чувствовался провозглашенный им синтез моды от кутюр и одежды прет-а-порте, когда индивидуально сшитая вещь перестает быть одеждой для одного раза. Она, как ювелирное украшение, одевается несколько раз, хотя и в особых случаях. Мы давно позабыли, что такая деталь дамского туалета, как шляпка, так дополняет и подчеркивает силуэт. При незамысловатом крое фасонов все смотрится очень женственно и элегантно, ведь главный успех итальянских портных заключается во врожденном чувстве вкуса и стиля. Лоренцо Рива вновь ввел в моду этого сезона любимый многими женщинами горошек. О ткани хочется сказать особо. Добротная шерсть завоевывает свои позиции в моделях класса от кутюр и выглядит по-особенному. Легкая органза, газар, шифон, натуральный шелк создает ощущение полета и придает женщине неповторимый шарм и очарование. Главное требование, которое выдвинул Лоренцо Рива к тканям этого сезона – мягкость и легкость, так как современная женщина, по его словам, очень много путешествует и не может носить с собой по миру огромный чемодан с одеждой. Итак, да здравствует итальянский стиль! Apparentemente noi siamo uguali, ma è una bugia. E la differenza è davvero immensa. Puoi dire che cosa consiste la diversità a cui tu alludi? La differenza sta nel fatto che loro, non essendo come voi, ragionano da uomini. E i bambini di una volta uomini non giocano più. Piano piano perdono il valore di tutte le cose.
Sento avvicinarsi dei passi quasi come una minaccia che viene verso di noi. Non li distingo bene però, dall'odore sono certo di sapere chi sono. È probabile che non sappiate che sul pianeta ci sono esseri chiamati uomini. Poi vestiti come sono fatti, non li conosci così bene questi che si chiamano uomini. Loro sono fatti quasi come noi, con le gambe e il naso, camminano coi piedi e guardano con gli occhi anche. Da queste dici pare di capire che tra tutti gli uomini nessuna differenza. Apparentemente noi siamo uguali, ma è una bugia. Когда мне предложили принять участие в неделе высокой моды, я согласилась. И, в общем, я считаю, что от Казахстана должны были выступить все-таки несколько домов. И получилось так, что Самвель и вот я смогли принять участие. И что, вот, например, что касается по поводу моей коллекции, то моя коллекция называлась «Восточная чертовщина». Ну, какая-то такая, конечно, такое название, в общем, чуть-чуть дьявольщиной отдает. В общем, просто каждая женщина, в общем, несет в себе и ангел, и дьявол в себе. Поэтому, ну, это в хорошем смысле слова.